стоите? Стою. Кошелек или жизнь? Так кошелек или жизнь? Ты давай определись. Кошелек. Или жизнь. Или жизнь. Или кошелек. Или жизнь. Или... Так, ты чего начинаешь? Я на минуточку с вами разбойник. Я шагать свистну. Ха, давай, свист. Че давай? Че, я должен, что ли? А кто сказал сейчас свист? Я тебя за язык не тянул. Так я и свистну. Ну так давай. И все. А че так тихо? Я руки труда потерял. Кормильца, можно сказать. Зуб громкости выпал. А ты глупишься. Ладно, я ж по-дружески.